станица Должанская, 22 декабря 2023 год, побережье Азовского моря. Я нахожусь на территории отеля «Казачий берег». И вот такая здесь у нас с вами обстановка. На улице тепло, плюс 6, плюс 7 градусов. Дует небольшой ветер. Такая вот здесь волна. Медуз на побережье я не вижу. А температура воды в Азовском море плюс 5 градусов. Небо такое синее. Передают дожди на выходные.